Беломорье. Сказочное и певучее имя у фестиваля фольклора. Назван он по месту проведения в Мурманской области, побережью Белого моря, где разбросаны поселки и деревни Терского берега. Природа щедро одарила этот край. Морошковая и брусничная тундра, реки и море, обжитые семгой, горбушей, треской, сельдью, залежи руд и камней. Но главная ценность земли этой – люди. Они здесь особенные. Поморы – предки новгородцев. Гостеприимные и радушные, с необычайным говором, а точнее говорей. Люди добрые! Это откуда вас столько примяло-то к нам сегодня? Так встречают гостей дорогих участников фестиваля Беломорье. Артистов, блогеров, мастеров из Карелии, Коми, Архангельской, Вологодской, Ленинградской, Мурманской, Новгородской, Псковской и Ярославской областей, Санкт-Петербурга и Москвы. Для организаторов и гостей путь к фестивалю начался в Мурманске, городе-герое, городе-порте, крупнейшем за Северным полярным кругом. Дождь и нелетный холод не преграды. Впереди 2 теплых дня на Беломорье. Мы всегда предупреждаем, что у нас погода может меняться на дню раз 5, поэтому у нас предусмотрено, безусловно, проведение как в помещении, а то, что касается улицы, это какие-то шатры, палатки, то есть было максимально предусмотрено, чтобы всем было комфортно. Первая остановка – Кандалакша. Артисты знакомятся, показывают свои наряды, да как танцевать умеют. И увлекают друг друга в общий хоровод. А потом встреча с известной исполнительницей народных песен Мариной Девятовой. Вот где можно и вопросы гости задать, и о себе рассказать. А уж чтобы полностью артисты свои таланты раскрыли, пожалуйте на сцену. Подле речки, подле мостик, травка росла. Подле речки, подле мостик, травка росла. Садись, моя капуста хороша, цвета белого.
чем культура русского севера, в ее глубине и многообразии. И поют здесь по-особенному. Мы благо знакомились в Академии имени Гнесиных с традициями Севера, поэтому все эти октавные второчки, все это на О, все такое аккуратненькое. Белое море и Баренцево, оно очень суровые моря, ветра дуют, поэтому и поют у нас песни «Ветерочки тоненькие», «Ой, вы мои ветроветерочки», потому что женщины, жонки, как они сами себя называли, поморки, они всегда ждали рыбаков, мужей своих. Поэтому песни, как правило, протяжные, долгие еще называли, длинные. На лодках работаю и очень хорошо в домашних условиях, практически мужскую работу выполняю. Они точно так же выходили на хороводы и становились белыми ребеночками, о чем во всех хороводах поется. И разнеслись песни народные по горам да по сопкам. Одни за другими выступают ансамбли, а зрители подпевают и пританцовывают в такт. Родилась Дуня, я ни велика, ни мала. О, родилась Дуня, я не велика, не мала, ни велика, ни мала. Дуня белорумяна, вот они вышли, оба никудышные, оба неумелые, зато ребят смелые. А никогда не было, никогда и не было, чтобы наша пропадала, чья-нибудь забрала, чтобы наша пропадала, чья-нибудь забрала. Тя столицынка в тирем, да под Дуняшина кровать, калина моя, да малина моя, под Дуняшина кровать, да унимает ночевать, калина моя, да малина моя, и ночуй, Дуняша, разночуй, голубушка, калина моя, да малина моя. Из Кандалакши переезжаем в Умбу, старинное поморское село. Умба расположена на берегу Белого моря. Умба с самского переводится как «закрытая». В Умбе много различных красот, природа, культура. Здесь настоящее Беломорье. Об этом всюду напоминание. Я горжусь тем, что мы, конечно, внесли в этот фестиваль современный дух и современный стиль. Вы видите эти арт-объекты, которые у нас сделала наша креативная команда. Палатки с местными угощениями, кулебяками, рыбниками, калитками и, конечно, соленой и вяленой рыбой. У мастеров свои товары. По этой кукле вообще девушки изучали все ремесло, какое было, женское ремесло. То есть девушка, выходя замуж, должна была уметь ткать, валять, вышивать золотом, кроить, шить. Тут же расскажут о поморской козуле и пряниках расписных. Есть чем удивить и приезжим умелицам. На фестиваль мы привезли на ярмарку изделия традиционные наши, это береста. Вот полотушка это совершенно наша традиционная, вот из пластовой бересты готовится. Ну, плетеные полотушки. Также мы здесь привезли варежки, орнаментальное вязание. Это тоже наша пионерская традиция. Наш фестиваль – это инструмент передачи нашему подрастающему поколению традиции народов Севера. Потому что у нас сегодня есть площадки и для блогеров, у нас есть интересные молодежные пространства на этом фестивале, где интересно прийти всей семьей. На площадках фестиваля участники знакомились с
певческой традицией поморов, хороводов «Восьмера», изготовлением обрядовой козули, сказками Терского берега. Все это – объекты нематериального культурного наследия Мурманской области, изученные и подробно описанные специалистами регионального дворца культуры и народного творчества. Мастер-классы, дефиле этнической моды, квесты, северные игры, встречи с этноблогерами, а для экспертов и любознательных – горница познания. Вот где можно изучить поморскую говорю, узнать топ-5 финно-угорских фестивалей и внимательно рассмотреть традиционный костюм псковичей. Какой фольклорный праздник без музыки! Собрала всех поморская вечерка и закружила в танце под ритмы этномелодий. Современность и традиция в этом фестивале не просто рядом, а в гармонии, дополняют друг друга, создавая новое, единое творческое многообразие. Подумать только, а ведь этому фестивалю уже 40 лет. Он до сих пор столько лет живет. Он считается одним из брендовых фестивалей Мурманской области. Сюда каждый год приезжают различные коллективы, и мы узнаем их культуру, их песни, которые они поют. Раньше я еще и танцевала русские народные танцы здесь, во время фестиваля. Мы хотим пожелать этому фестивалю только процветания. Потому что такой душевности, такой искренности. Вот север – это особенная красота, это особенная любовь. Что радует, что детки присутствуют, а это значит, что традиции передаются из уст в уста, из сердца в сердце. Я от всей души желаю долгих лет этому фестивалю, и чтобы как можно дольше звучала здесь народная песня. Осталось только дождаться, и через 3 года Умба вновь станет точкой притяжения традиции русского севера. И вновь над морским заливом разнесутся песни Терского берега.